Здорово. Рожденный ползать, летать не может. И я вот двигаюсь потихой каждый день. Движение в виде бега, едва ли догоняя свою тень. Потуже затянув ремень, шапку набросив на бекрень, твердя себе порой понуро: я кремень. Ты спросишь: Леха, что за дребедень? Отвечу: осень, короткий световой день, холодно, к цели очередная ступень. Все эти факторы накладывают тень. Хорошего дня, до завтра.